Привет всем! Сегодня мы с вами отправимся в удивительное путешествие по самым загадочным уголкам нашей планеты. Мы поговорим о необъяснимых феноменах природы, тех явлениях, которые заставляют нас задуматься. Насколько хорошо мы вообще понимаем мир, в котором живем. Эти странности, от таинственных структур в пустыне до исчезающих рек, бросают вызов науке и будоражат воображение. И я не просто перечислю факты. Мы попробуем вместе поразмышлять, что за этим может стоять, какие гипотезы существуют и почему эти загадки до сих пор не разгаданы. Так что устраивайтесь поудобнее, нас ждет что-то действительно захватывающее. Начнем с удивительного места в сердце пустыни Сахара в Мавритании. Это так называемый глаз Сахары или структура Решат. Представьте себе гигантские концентрические круги диаметром около 50 километров, которые видны даже из космоса. С высоты это выглядит как огромный глаз, смотрящий в небо. Впервые его заметили астронавты в 1960-х годах, и с тех пор ученые ломают голову. Что это такое? Сначала думали, что это кратер от метеорита, уж слишком идеальная форма. Но никаких следов космического удара там не нашли, ни расплавленных пород, ни ударных минералов. Тогда появилась гипотеза, что это результат вулканической активности, которая подняла и вылепила эти слои Земли миллионы лет назад. Но и тут проблема – вулканов поблизости нет. А еще структура Решат удивительно симметрична, как будто кто-то специально ее нарисовал. Некоторые даже выдвигают теории, что это следы древней цивилизации, вроде затерянной Атлантиды, хотя доказательств этому, конечно, нет. Местные жители называют это место «пуп Земли», и верят, что оно связано с чем-то сверхъестественным. И знаете, когда смотришь на снимки из космоса, действительно возникает чувство, что это не просто случайность. Может, природа создала свой собственный шедевр? Или это послание, которое мы еще не расшифровали? А теперь давайте перенесемся в Индию, в штат Махараштра, где находится озеро Ланар. Это место – настоящая загадка. Озеро образовалось в кратере, который появился около 50 тысяч лет назад, предположительно из-за падения метеорита. Но вот что интересно. Вода в нем соленая и щелочная одновременно, что само по себе редкость. А еще ученые до сих пор спорят, почему вокруг озера почти нет растительности, хотя климат там вполне подходящий. Местные жители рассказывают, что иногда вода в озере меняет цвет – с зеленого на розовый или даже красный. Исследования показывают, что это связано с редкими видами водорослей. Но никто не может объяснить, почему эти изменения происходят так резко и непредсказуемо. И вот еще одна деталь. В 2020 году ученые нашли в кратере следы минералов, которые обычно встречаются только на Луне. Это наводит на мысль, что метеорит, создавший Ланар, мог принести с собой что-то необычное. Может, это кусочек другой планеты? Или даже ключ к пониманию того, как зарождалась жизнь на Земле. Пока это остается тайной, но озеро Ланар точно заставляет нас задуматься о том, как мало мы знаем о космосе и его следах на нашей планете. Теперь представьте себе пустыню Намиб в Африке. Там есть место, которое называют кольцами Фей. Это круглые пятна голой земли диаметром от 2 до 15 метров, окруженные кольцом высокой травы. С воздуха это выглядит как гигантская точечная картина, и никто до сих пор не может точно сказать, откуда они взялись. Одна из гипотез – это работа термитов. Якобы они выедают корни растений под землей, создавая эти круги, чтобы сохранять влагу в сухом климате. Звучит логично, да? Но вот проблема. В некоторых кругах термитов вообще не находят. Тогда ученые предложили другую идею, что это результат конкуренции растений за воду, когда трава сама организуется в такие узоры. Но и тут есть вопросы. Почему круги такие идеально круглые? Почему они появляются и исчезают без видимой причины? Местные племена верят, что это следы духов или даже богов, которые ходили по земле. И знаете, когда смотришь на эти снимки из космоса, действительно кажется, что это какой-то зашифрованный сигнал. Может, природа сама пытается нам что-то сказать, а мы просто не умеем это читать. А что вы скажете про феномен, который буквально завораживает – северное сияние? Все знают, что это свечение в небе вызвано заряженными частицами Солнца, которые сталкиваются с газами в атмосфере. Но есть случаи, когда сияние ведет себя совсем не по учебнику. Например, в 1859 году произошла так называемое событие Кэррингтона – мощнейшая солнечная буря.
Северное сияние тогда видели даже на Карибах, где его в принципе быть не должно. Люди рассказывали о странных звуках, шипении, треске, как будто небо само говорило с ними. Ученые до сих пор спорят, были ли эти звуки реальными или это просто иллюзия, вызванная электрическими разрядами в воздухе. А еще есть редкий вид сияния – черное сияние. Это не свечение, а наоборот, темные полосы в небе, которые как будто поглощают свет. Объяснений этому почти нет, и те, кто его видел, говорят, что это выглядело пугающе и неземно. Может, эта природа показывает нам, что она способна не только на красоту, но и на что-то более таинственное и даже тревожное? Давайте теперь спустимся под землю. В Румынии есть пещера Мавиле, которая была обнаружена только в 1986 году. Она была запечатана от внешнего мира миллионы лет, и то, что нашли внутри, перевернуло представление о жизни. Там нет солнечного света, почти нет кислорода, зато полно сероводорода, вещества, которое для большинства существ смертельно. Но в этой пещере живут десятки видов животных – пауки, скорпионы, черви, которых больше нигде на Земле не встретишь. Они питаются бактериями, которые, в свою очередь, используют химическую энергию вместо солнечной. Это как отдельная экосистема, которая развивалась в изоляции миллионы лет. И вот что заставляет задуматься. Если жизнь может существовать в таких условиях, то что мы вообще знаем о ее границах? Может, на Марсе или подо льдами Европы, спутника Юпитера, тоже есть что-то подобное? Пещера Мавиле – это как окно в другой мир, и она напоминает нам, что природа умеет удивлять даже там, где мы меньше всего этого ждем. И напоследок, феномен, который до сих пор будоражит умы – река Шанай-Темпишка в Перу. Это настоящая кипящая река. Ее вода достигает температуры 90 градусов по Цельсию, и никто не понимает, почему. Обычно такие горячие источники связаны с вулканической активностью, но ближайший вулкан находится в сотнях километров отсюда. Местные племена называют ее рекой, где кипит вода, и верят, что это дело рук духов. Ученые же предполагают, что под землей может быть система геотермальных разломов, но доказательств пока мало. Что еще интереснее, в реке живут микроорганизмы, которые выдерживают эту температуру. Как они там выживают? И почему река остается горячей даже в сезон дождей? Это одна из тех загадок, которые показывают, насколько сложна и непредсказуема наша планета. Так что же объединяет все эти феномены? Они напоминают нам, что природа – это не просто набор понятных законов. Это огромная, живая система, полная тайн, которые мы только начинаем разгадывать. Может, за этими явлениями стоят силы, о которых мы пока не подозреваем? Или это просто пробелы в наших знаниях, которые со временем заполнятся? Мне кажется, самое крутое в этих загадках – не только ответы, которые мы когда-нибудь найдем, но и вопросы, которые они заставляют нас задавать. А что думаете вы? Какой феномен вас цепляет больше всего? Пишите в комментариях, давайте обсуждать. Если вам понравилось это путешествие по необъяснимому, ставьте лайк, подписывайтесь. Впереди нас ждет еще больше удивительного. До встречи в следующем видео.